начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Four years ago, I walked out of an anniversary party in a great restaurant late on a Saturday night in Budapest. Четыре года назад мне довелось быть на юбилее, на торжественном в ресторане в Будапеште. Субботний вечер. I had to go home and work on my sermon. My wife stayed at the party because it was a great party and somebody else was going to give her a ride home. So I was walking alone down the street. Мне нужно было уйти, потому что нужно было готовиться к проповеди. Супруга моя осталась на вечеринке, ее обещали подвезти, поэтому я был спокоен. Now, I didn't look good, but I looked like I had money because I had on a very nice suit and tie. Я был не то чтобы супер каким-то красавчиком, но было видно, что деньги у меня есть, потому что я был одет в хорошие костюмы. And on the street I was walking down. Шел в галстуке, я иду по улице. I was walking around down a narrow street in downtown Budapest. В центре Будапешта улочки довольно-таки узкие. And there were two women right here, and there was one woman right there, and they were talking to each other. Иду по одной из этих улочек, и вот две девушки стоят на обочине с одной стороны, а одна с другой стороны, и общаются друг с другом. Now in Hungary you don't say hello to people on the street that you don't know. В Венгрии, в отличие от Америки, ты не приветствуешь людей на улице, тех, которых ты не знаешь. I'm not from Hungary. Я не из Венгрии. I'm from Atlanta, Georgia. Я родился и вырос в Атланте, в Джорджии. In Georgia, we say hi to everybody. А в Джорджии мы, собственно, всем привет говорим. So I'm walking down. Встречаем. I'm walking down the street. И вот я иду по улице. I look up and one of those women who was younger than my youngest daughter, I would guess, was looking straight at me. Смотрю, стоит девушка, в упор на меня смотрит. И, кстати говоря, по возрасту младше моей самой младшей дочери. I said hi. Привет, говорю я ей. I just kept walking. I did not slow down. Но при этом не замедляю шаг и продолжаю идти дальше. She said, "Hi, do you speak English?" Привет, вы говорите по-английски? I said, "Yeah, I didn't slow down." Спросила она. Да, ответил я, все так же продолжаю идти. She said, "Do you want me for an hour?" Хотите меня на час? Спрашивает она. I said, "I'm a Christian. I never slowed down." Я христианин, продолжаю отвечать я, но при этом не замедляю шаг. She said, "Does that mean no?" Это значит нет, спрашивает она. I said, that means no. Значит нет, отвечаю. I never slowed down. И при этом продолжаю идти. Let me tell you what I wanted to do. Но знаете, что я хотел сделать? I wanted to do this more than anything. Больше, чем что-либо на свете. First, I have to tell you, as a man, she wasn't. I don't think she was pretty. Ну, во-первых, если оценивать ее с мужской точки зрения, она даже не была хороша собой. If I were a non-Christian, даже если бы я был не христианин. If I was interested in her business. И мне было бы интересно с ней пообщаться. She wouldn't tempt me at all. Она меня даже не привлекла бы ничем. But here's what I wanted to do. Но мне хотелось сделать вот что. I wanted to say, my dear, I've got two daughters older than you. How much money do you make an hour? Я хотел бы задать ей такой вопрос. Знаешь, во-первых, я сказал бы, что у меня есть две дочери постарше тебя, а во-вторых, спросил бы ее, сколько ты зарабатываешь в час? I don't know why, it's never happened before, but I had a lot of money in my pocket. Знаете, вот на тот момент деньги у меня были, это происходит нечасто. I wanted to find out how much she made an hour, and I wanted to take that much money out of my pocket, and I wanted to give it to her, and I wanted to say, tomorrow morning, instead of working, I want you to go to church. Now, here's the church I want you to go to, and I'm going to make sure you don't lose any money by going to church, because I'm going to pay you for that hour you're in church. That's what I wanted to do. Вот знаете, что реально мне тогда хотелось сделать и как поступить? Я хотел спросить у нее, сколько она зарабатывает в час, потом дать ей эту сумму денег и попросить ее на следующее утро или когда она там выходит на работу, не выходить на работу, а прийти в церковь на этот час. И я даже знал, в какую церковь, и сказать, на тебе, пожалуйста, чтобы ты не теряла свой часовой заработок, ну, пожалуйста, приди туда, куда я тебя приглашаю. But I couldn't do it. Not because of the money. I didn't mind giving up the money at all. That was nothing. Но, к сожалению, я не мог этого сделать, и дело тут не в деньгах, мне было не жаль дать ей эту сумму. I couldn't do it because I was scared. Я не мог так поступить, потому что я был испуган. I thought the minute I put the money in her hand, a policeman will step out of the shadows.
потому что как только я начну протягивать ей деньги, где-нибудь возникнет полицейский. And I can just see me trying to explain to a policeman who doesn't speak English that I was paying this girl to go to church. Вот представьте себе, как бы я пытался объяснить венгерскому полицейскому, сейчас даю ей деньги, чтобы она на следующий день пришла в церковь. Or I was thinking, as soon as I give this girl money, somebody I know will walk around the corner and recognize me. Или же представьте себе, я протягиваю ей некую сумму денег, и тут из-за угла кто-нибудь появится, кто меня знает. So I was scared. I was afraid of what somebody might think. Я реально боялся, что кто-нибудь меня увидит, что кто-нибудь меня заподозрит в чем-то. I never stopped walking. Поэтому я продолжал идти, не меняя скорости. And I walked away to my car. И продолжал дальше двигаться в направлении своей машины. I never looked over my shoulder. Я даже не оглянулся. Jesus stopped. А Иисус остановился. Jesus gave her something better than money. И он предложил ей отнюдь не деньги. Jesus wasn't scared. А нечто лучшее, чем деньги. И Иисус не убоялся. And in the next verse, when his disciples come back, they think, "Can you believe he's talking to her?" И в следующем стихе мы читаем, что ученики, узнав об этом, недоумевали: неужели он действительно общался с ней? He's not only talking to her. Он не просто с ней общался. He's giving her the greatest disclosure of his identity that he ever gave anybody. Он открыл ей себя как личность, как мессию настолько, насколько он не открывал себя еще никому. What kind of man is this? Что это за человек? He's nobody they could have made up. You can't make up something that you can't imagine. And he is the person who could not have been imagined in the first century. И, друзья мои, его нельзя было придумать, потому что тогда это было невообразимо в первом веке. He must be the Son of God. Наверняка это есть Сын Божий. Now, at that moment, she was saved. В тот самый момент она обрела спасение. Well, how can I prove that? Как же это доказать? We don't see any of the traditional signs of salvation that you and I look for in our churches here, do we? Никаких традиционных знаков, которые говорили бы о том, что человек спасен, мы здесь не видим. То, к чему мы привыкли в церкви, в современном христианском обществе. She doesn't raise her hand, she doesn't pray a prayer, she doesn't fill out a card. Она не поднимает руку, не произносит молитву покаяния и веры, не заполняет потом карточку новообращенного. She doesn't walk to the front when a hymn is being sung. Не выходит вперед в церкви, когда поется гимн. But she was saved. Но она обретает спасение. I can prove she was saved. И я могу это доказать. I can prove in two ways that she was saved. Для доказательства я избираю два способа. First of all, she immediately adopted a new set of priorities. Во-первых, у нее тут же меняются приоритеты. That's a nearly infallible sign of salvation. И это практически неоспоримый признак спасения. She was dramatically transformed. Она просто на глазах преображается. Look at verse 28. 28 стих. She left her water pot. Тогда женщина оставила водонос свой. What had she come to do? И отправилась куда или что начала делать? She came to get water. И пошла в город. Now she's going to go do something else. И мало того. She left her water pot. And she instead went witnessing. Она оставила водонос и пошла свидетельствовать. That's the second proof. Это второе доказательство. Plus, she was an effective witness. Many people came to Christ through her witness. Она была не просто свидетелем Христу, она была очень плодотворным свидетелем, потому что в результате ее свидетельства многие пришли к Богу. Now, the fact is, you can get so busy and so distracted that you can forget to eat. Иногда мы бываем столь напряжены и столь отвлечены от, или там, столь рассеяны, что забываем поесть. You might be working and busy, or you might be doing something fun, and you realize, I forgot to eat lunch, or I forgot to eat dinner, it's almost bedtime, and I didn't have any dinner. Мы можем быть слишком заняты, вовлечены в какие-то дела целый день, или наоборот веселиться, или делать что-то еще, и к концу дня понимаем, ох, а я же сегодня еще ничего не ел. Now, it's never happened to me, but I've read about it. Со мной, честно говоря, такого ни разу не происходило, но я об этом читал. Sometimes people forget to eat. Иногда люди забывают поесть. But you know what? If you're thirsty.
Но знаете, если у вас жажда, if you're really, really thirsty, настоящая жажда, you don't forget you're thirsty. О ней забыть невозможно. She did. А она забыла. She left her water pot. Она оставила водонос. She had a new set of priorities. Потому что у нее поменялись приоритеты. Now, how much training do we need before we start witnessing? Сколько нам нужно готовиться к тому, чтобы свидетельствовать о Христе, чтобы наконец заняться этим на практике? How much training did she have? А насколько подготовлена была она? How much credibility do we have before we start witnessing? Какие мы должны окончить университеты, прежде чем, или получить какую-то квалификацию, прежде чем нас назовут свидетелем Христовым? We sometimes say, well, I can't witness to him. Или насколько достоверно должно быть. He's got more education than I do. Иногда мы говорим, ну этот брат свидетельствует, потому что у него лучшее образование. Or he's got more social status than I do. Или у него более выгодный социальный статус. Or he's in a different ethnic group. Или он принадлежит другой этнической группе. Or his group doesn't like my group. Или его группа недолюбливает мою группу. I don't have any credibility. Поэтому меня никто не будет слушать. How much credibility do you think she had? А как вы думаете, ее люди стали бы слушать? As a matter of fact, if you skip down to verse 38, кстати говоря, если мы обратимся к 38 стиху. When she encounters her neighbors, verse 39, when she encounters her neighbors, she's run down from the well and she says, I've met a man. I hope she didn't put the comma there and stop to get her breath. She said, I've met a man. Вот она приходит в город, встречается там со своими соседями, там с селянами, с горожанами и говорит, я встретила мужчину, я надеюсь, на этом она не остановилась. Потому что если бы она на этом остановилась и сделала паузу, чтобы продолжить дальше, вряд ли бы ее вообще кто-то стал слушать. Ну и что нового ты нам расскажешь, мужчину ты встретила? She said, I've met a man who told me everything about myself. The same experience that Nathaniel had. Она сказала, я встретила человека, который все рассказал мне обо мне. Примерно тот же опыт имел Нафанаил. You see, Jesus doesn't work any signs here. We don't find any of the signs yet in John 4. Иисус никаких знамений здесь не делал. В этой главе мы об этом не читаем. Except his supernatural demonstration that he knew everything about her. Но здесь он все равно проявил себя как сверхъестественная личность, поскольку рассказал о женщине то, чего она ему не говорила. Anybody who's honest with himself, anybody who reads the Bible with an open heart can experience that miracle. They can realize, this is about me. Whoever caused this book to be written knows me inside out. That was her experience with Jesus. И всякий человек, который честен сам собой, всякий человек, который с открытым сердцем читает Священное Писание, заглянув на его страницы, понимает, что эта книга написана о нем, что она повествует о нем. И кто должен быть автор этой книги, чтобы знал меня столь хорошо? Verse 27 says, they were thinking, what are you doing? Why are you talking to her? That's what they were thinking, but they didn't say it. В 27 стихе мы читаем, ученики удивились, что он разговаривал с женщиной. Однако ж ни один не сказал, это была лишь мысль. And said they, instead they say in verse 31, well, here's lunch. В 31 стихе они ему открыто говорят, ешь, вот он, обед. And what Jesus said was, you know, I got a lunch that you don't know anything about. А Иисус в 32 стихе отвечает им, у меня есть пища, которую вы не знаете. On the mount of temptation, that's what he taught the tempter. At the well of Samaria, that's what he taught his disciples. Во время искушения именно так Иисус ответил сатане, и во время разговора с самарянкой он так ответил своим, после разговора с самарянкой он так ответил своим ученикам. He teaches his enemies and his friends the same thing. I live off something else. I live for something else, and you don't know anything about it. И врагу и друзьям он говорит одни и те же слова. У меня есть нечто, что помогает мне жить. Не хлебом единым живу я. Look at verse 34. 34 стих. My will
My food is to do the will of him who sent me. Моя пища есть творить волю пославшего меня. And to accomplish his work. И совершить дело его. When we think of missionary texts, we usually think of the book of Acts. О миссионерстве в основном повествует книга Деяний апостольских. As a matter of fact, normally the only gospel texts we think of as missionary texts are the Great Commission and what Jesus says about the harvest, like John 4:35. Если говорить о миссионерских текстах Евангелия, то на ум приходят в основном два текста. Первое — это the Great Commission. Это текст Великого Поручения, «Итак, идите и научите». И второе — то, что Иисус говорит о жатве в 4 главе, в 35 стихе. 4:35. Yeah. Uh-huh. And, but we have to put John 4:35 in context. Но необходимо поместить 35 стих 4 главы в контекст. This is a missionary encounter. Jesus has been witnessing in another culture, in a hostile culture. Этот контекст миссионерский, потому что Иисус свидетельствует в чуждой ему среде, в совершенно другой культуре. He's been involving himself in a missionary activity. Другими словами, он сейчас занимается миссионерской деятельностью. So, in a place which was highly resistant to anything the Jews had to say, what Jesus said was, "There's a harvest here." Вот в том месте, где словам иудеев привыкли не доверять, где их вообще не слушали, Иисус говорит, скоро жатва. This is the message of verse 35. Don't say we've got to wait 4 months. Вот в чем состоит послание 35 стиха. Не говорите, что нам нужно ждать 4 месяца. You see, we Christians, we love to meet, eat, and retreat. To eat. We love to meet and to eat and to retreat, нам христианам, to fall back. Нам христианам нравится встречаться, развлекаться и общаться. We love to go to meetings and talk about when we're going to witness. Нам нравится собираться вместе и обсуждать, когда мы будем свидетельствовать. Но свидетельствовать мы будем когда-нибудь. А сегодня мы с вами соберемся и пообщаемся. And tomorrow we're gonna go to a meeting. А завтра тоже пообщаемся. And the next day we're gonna go to a meeting. И послезавтра пообщаемся. But one day we're gonna witness. Но когда-нибудь начнем свидетельствовать. Maybe we'll witness in 4 months. Может быть, через 4 месяца. Jesus says, don't say you gotta wait 4 months. Иисус говорит, не говорите, что нужно ждать эти 4 месяца. Look around you. Посмотрите вокруг себя. You can witness now. Оглядитесь. Свидетельствовать можно уже сейчас. Приглашаем вас принять участие в глобальном проекте по распространению Евангелия и расширению библейского образования. От нас зависит, будет ли христианское образование доступным. Поддержите наш проект молитвой и финансами. Информацию, о чем молиться и как пожертвовать, вы можете найти на сайте tvseminary.com. Look at verse 38. 38 стих. This is a verse about what our purpose is. Здесь речь идет о нашей с вами цели. Jesus says, I sent you to reap. Я послал вас жать, говорит All Иисус. You could think about was lunch. А вы единственное, о чем помышляете, это пища. We're not here for lunch. We're here for a harvest of souls. Мы сюда не обедать пришли. Мы сюда пришли пожинать души человеческие. I sent you to reap. Я послал вас жать. Verse 41 says, many more believed because of him. И еще большее число уверовали по его слову. They ask him in verse 40, they ask him to stay with them. В 40-м стихе самаряне просят его побыть у них. That's the way you can tell whether you really like somebody or not, if you want them to stay with you and just keep staying with you. Это как раз признак такого желанного гостя. Если ты хочешь, чтобы он тебя побыл еще, значит, тебе действительно нравится проводить с ним время. I like people very much. Мне люди очень нравятся. But I don't want many of them to stay with me. Но немногих я пригласил бы побыть у меня. They must have really loved him because they were begging him to stay with them. А самарянам Иисус, наверное, очень нравился, потому что они умоляли его побыть у них еще. When Jesus goes to heal the Gadarene demoniac, the people of that region said, "Please get out of here." The Samaritans say, "Please, please stay here. Please stay with us." Когда Иисус исцелял людей в Гадаринской стране, да, или
то they told him, oh, he told them get out of here. The people at the gathering. Они говорили ему уходи, а здесь люди наоборот говорили останься и побудь у нас. I said a moment ago that I know that the Samaritan woman got saved. Буквально несколько минут назад я утверждал, что женщина-самарянка получила спасение. Because she received a new set of priorities. Поскольку у нее полностью поменялись приоритеты. And because she immediately became a witness, a successful, fruitful witness. И поскольку она тут же стала свидетельствовать людям о Христе, не просто свидетельствовать, а делать это плодотворно. They got saved too. И они спаслись тоже. I can prove that. И это я могу вам доказать. Because they wanted him to stay with them. Потому что они хотели, чтобы он остался у них, побыл Because у них. They said they were believers. Потому что они сами сказали, что уверовали. And because of what they called him. И потому, как они называли его. The Jews called him the Messiah. Иудеи называли его Мессией. The Messiah of Israel. Мессия израильский. That's what Nathanael called him. Именно так обращался к нему Нафанаил. But the Samaritans knew that the people of Israel hated them. А самаряне знали, что евреи их ненавидят. They didn't call him the Messiah of Israel. Они не называли его Мессией Израиля. They called him in verse 42 the Savior of the world. Они в 42 стихе назвали его спасителем мира. Because he is. Поскольку такого он и есть. Now I told you we could prove from this passage alone that Jesus is the Son of God. Я вам уже говорил, что из одного этого текста мы можем вывести утверждение о том, что Иисус есть Сын Божий. In America, we call this the story of the Samaritan woman. В Америке мы называем эту историю о женщине-самарянке. Not really. That's not really what it's the story of. Но на самом деле этот текст повествует о другом. It's the story of the heavenly man. Это история о божественном человеке. We call this in America the story of the woman at the well. В Америке мы называем эту историю историей женщины у колодца. But that's not really what it's about. Но на самом деле речь здесь идет не о том. This is the story of the man at the well. По сути, речь идет о мужчине у колодца. What the woman at the well did, what the woman of Samaria did, was absolutely predictable. То, как поступила самарянка, было абсолютно предсказуемо. She acted totally consistent with a woman of her class in that place at that time. Она поступала соответственно своему положению в то время в том обществе. What he did was shocking. А вот то, как поступил Иисус, было просто поразительно. He talked to her. Он заговорил с ней. He asked to share her cup. Он попросил у нее воды. He revealed his identity to her in a way more complete than what he revealed to anybody else. Он открылся ей настолько, насколько доселе еще никому не открывался как мессия. The disciples could have never made that up because to them it was not a heroic pattern. It was a shocking, humiliating thing for him to do. И для учеников это было просто поразительно. Они никогда бы не додумались до того, что это вообще можно выдумать и придумать. He was not prejudiced like them. У него не было предрассудков, которыми были нагружены его ученики. He was not a hater. He did not avoid people who were unattractive. В нем не было ненависти. Он не пытался избежать неприятных ему людей. Because he was not a mere man. Потому что он был не просто человек. He was the Son of God. Потому что он есть Сын Божий. And the proof of that in John 4 is absolutely overwhelming. И в 4 главе мы находим абсолютно поразительное доказательство этой истины. What happens next in John 4 is the second great sign of John's gospel. То, что происходит дальше в 4 главе, еще одно огромное знамение в Иисуса Христа в данном тексте. The first sign is the turning of the water into wine in Cana of Galilee. Знамение, чудо первое, то, что мы с вами уже разбирали, это превращение воды в вино в Кане Галилейской. When he sits by the well in Samaria, he's on his way to Galilee again. That's why he's in Samaria. He's walking from Judea to Galilee. И вот теперь в данном тексте мы читаем, что Иисус Христос снова направляется в Галилею, идет он через Самарию. And by verse 43 he arrives. И в 43 стихе мы читаем, по прошествии же двух дней он вышел оттуда и пошел в Галилею. He goes to Cana again. Он снова идет в Кану. And a royal official appeals to him who has a son who is sick in Capernaum.
перед ним появляется царедворец, такая знатная личность, у которого очень болен сын в Капернауме. And he wanted Jesus to come to his house and heal his son because his son was dying. Он просит Иисуса Христа прийти и совершить чудо, потому что сын его умирает. Jesus says in verse 48, what Jesus is actually saying in verse 48 is, what are you really looking for? В 48 стихе Иисус сказал ему, 48, как бы спрашивает его, чего ты ожидаешь, чего ты хочешь? What the verse says is, unless you people believe, unless you people see signs and wonders, you simply will not believe. И слова, которые записаны в этом стихе, звучат так. Иисус сказал ему, не уверуйте, если не увидите знамений и чудес. Here's what I believe is behind Jesus' words. Я думаю, что Иисус Христос подразумевал следующее. Is it temporary physical relief that you really want, or do you want a permanent remedy for death? Вы сейчас хотите некое временное облегчение страданий, или же вы ищете постоянного лекарства от смерти? Why isn't a permanent remedy for death your chief goal? Почему вы ищете именно постоянного лекарства от смерти? In verse 49, basically what the man says is, "Sir, I really don't have time to debate theology with you. My child is dying. Please come quickly." Царедворец не хочет и не желает вступать в эти беседы, потому что у него болен сын, и его сознание занято только этим. Пожалуйста, приди и исцели моего сына. You ever seen a dead child? Вам когда-нибудь доводилось видеть мертвого ребенка? I have four children. У меня четверо детей. Three on earth. Трое из них живы. One in heaven. Один на небесах. Our second child, our first son, was born dead. А у нас был мертворожденный сын. We named him Michael, one who is like God. Мы назвали его Михаил, подобный Богу. Because we believe that verse in Matthew 13, we believe that now he shines like the sun in the kingdom of his father. Not this father, but the real father. Потому что мы верим Библии, доверяем Библии, теперь знаем, что он светится ярким светом присутствия Отца, неземного Отца, небесного. Now, if you've ever been a mother or a father, you know that there are no more precious words, no more powerful words, no more desirable words that could ever be spoken to you in any language than the words that Jesus says in verse 50, "Your son lives." И если у вас есть дети, то, наверное, вы сможете оценить слова Христа в 50 стихе. Это слова столь драгоценные, столь вожделенные, столь сильные, обладающие невероятным влиянием на родителей, когда родителям говорят: «Сын твой здоров». This is the second sign. Это второе знамение. Notice two things about it. Давайте здесь обратим внимание на два момента. Jesus is present when he turns the water into wine. Иисус присутствует в том месте, где воду превращает в вино. He heals the boy from a distance. А мальчика он исцеляет на расстоянии. He's in a different town. Он находится в данный момент в другом городе. He uses human instrumentality to make the water into wine. He uses the servants. Он пользуется неким земным инструментом для того, чтобы превратить воду в вино. Он использует слуг, помощника. He uses no human instrumentality to heal the boy. Но мальчика он исцеляет на расстоянии и без помощи каких-либо инструментов. We'll talk about human instrumentality in chapter 11. А в 11 главе мы поговорим как раз о тех инструментах, которые есть у нас, как у людей. Thirdly, nature will make wine over time, not out of water, but out of grape juice. Второй момент. Вино естественным образом получается из винограда со временем.
But nature only kills after time. Nature does not make alive over time. Nature kills everything over time. Но говоря о времени, следует сказать, что оно все старит, убивает и разлагает. Ничего не становится более молодым, более свежим. Jesus does not hasten or alter the course of nature. Иисус Христос не меняет. In chapter 4, like he hastened and altered the course of nature in making the water into wine in chapter 2. Ход природы, как он это делает в случае с вином. Jesus reversed the course of nature. The boy was dying, and Jesus turned back death. В данном случае Иисус Христос полностью поворачивает время вспять, и из смерти возникает жизнь. He did it with a word. Он делает это словом. He did it at a distance. Он делает это на расстоянии. And the father discovers that it happened at the last time, at the exact time that Jesus spoke. И впоследствии отец обнаруживает, что мальчик становится здоровым как раз в то время, когда Иисус изрекает свои слова. And because of that sign, the royal official and everyone in his family became believers. Verse 53. В 53 стихе мы читаем, что благодаря этому сам царедворец и вся его семья уверовали. This was the second sign that Jesus performed, which John tells us about. Это второе чудо, которое сотворил Иисус, о котором записывает Евангелист Иоанн. He tells us in chapter 2 that he did a lot of signs in Jerusalem, but he doesn't tell us what they were. Во второй главе мы читаем о том, что он совершил много чудес в Иерусалиме, но какие мы не знаем. Both the signs he's told us about happened in Cana. И первое и второе чудо, о которых мы читаем сейчас, произошли в Кане Галилейской. Ищите нас в поисковых системах по запросу ТВ-семинария.